Всем привет! Меня зовут Евгений Кесарев, и вы смотрите программу «Простая медицина». Сегодня у меня в гостях Николь. Привет, Николь. Здравствуйте, Евгений. Всем привет! И мы с Николь сегодня расскажем вам о том, как правильно чихать. Николь, давай расскажем телезрителям о том, что вообще можно чихать правильно или неправильно. Ты знала об этом? Нет, не знала. На самом деле это так. Многие люди чихают неправильно. И сейчас ты об этом узнаешь. Давай попробуем сначала понять и представить, почему вообще люди чихают. Но я примерно догадываюсь, что такое чихание. Так, ну-ка расскажи. Чихание – это реакция человека на какую-нибудь бяку, на какой-нибудь раздражитель. На какую-нибудь бактерию, Да, бациллу, например, вирус. на пыль, на пыльцу. Если она оказывается у человека в носу, то организм человека, он очень умный, он хочет от нее что? Избавиться. Избавиться. И поэтому человек чихает, и всю эту бяку выплевывает куда? Наружу. Наружу, правильно. А еще я знаю, Так. что люди могут чихать, например, от яркого света. Да, Например, от нашего солнышка. как раздражитель тоже воздействует, и мозг говорит человеку, что-то не то, надо скорее чихнуть. Да. И тогда бывают залпы такие, 5-6 некоторые люди, Да. 7 их чихают раз, да? И, кстати, невозможно остановиться, если начинаешь чихать несколько раз подряд, очень сложно остановиться, потому что это рефлекс. Ну, а вот давай теперь все-таки представим, если человек находится в общественном месте, Да. и он чихнет вот так, апчхи! Все бактерии наружу. Конечно. Ты знаешь, с какой скоростью они разлетаются? Нет, не А знаю. вы знаете? 160 километров в час. Ты можешь представить? В Москве нельзя ездить с такой скоростью. Очень быстро. 44 метра в секунду вся эта бяка начинает лететь по И все окружающему очень быстро заражаются. пространству. Конечно. Ученые, кстати, тоже подсчитали, если чихнуть в общественном месте, не прикрываясь платочком или рукой, то Но можно... рукой, я думаю, не стоит, потому что, ребята, если вы захотите поздороваться с кем-то, но при этом чихнули в руку, апчхи, то можно заразить того человека, с кем вы поздороваетесь. Молодец, Николя. У тебя мама не врач случайно? Конечно, врач, гинеколог. Да что ты. А ты сама случайно не ведешь передачу про медицину? Да, я веду программу «Доктор Малышкина». Вот мы и раскрыли нашу тайну, которую мы пытались до самого конца передачи сдержать. На самом деле Николь, доктор Малышкина, многие дети ее знают, вы наверняка смотрели эту передачу. Хотите здоровыми расти? Значит, нам с вами по пути. А мы переходим ко взрослой передаче «Простая медицина». А это была рекламная вставочка. А теперь возвращаемся. Николь, ты знаешь, сколько человек можно заразить, если ты чихнешь в общественном транспорте? Даже не знаю. Вот я тебе скажу, 150 человек получат твои бациллы и бактерии. Представляешь? Знаете, я даже не думаю, что 150 человек может находиться в одном транспорте. У тебя, наверное, машина с личным водителем? Да. Ну, я так и думал. А вот я езжу, Николь, в общественном транспорте, и иногда бывает, когда ты чихнешь неправильно, люди на тебя посмотрят и отойдут в сторонку, и правильно сделают. А вот теперь самый важный момент. Конечно, можно чихать в платочек, в руку, в рукав, как угодно. Это все, конечно, не самое основное. А самое основное, представь, давай закроем глаза. Представь, ты сидишь на уроке математики. Тебе рассказывает учительница про что? Про что? Давай, про периметр, допустим. Да. Угу. И вот ты хочешь чихнуть, но идет урок, тишина гробовая. Покажи, как ты чихнешь. Я думаю, не стоит чихать вот так. Потому что все обратно наружу или в ухо, или в горло. Молодец, молодец, конечно. Потому что есть такой врач ухо, горло, нос. Его, называют лор-врач, но еще А есть если какой-то длиннее, да, как? длинное название, но я его не знаю. Я даже Ну, попробуй вспомнить. Оторина? оторинолог. Оториноларинголог. Молодец, Да. практически выговорила. Совершенно верно. Этот врач, который лечит ухо, горло и нос. Если ты чихнешь вот так вот, как ты показала, как нельзя, ты сказал, Да. делать, то все вот эти вот бактерии полетят внутрь. Иногда даже Оборваться сосуд может и начнется может кровотечение. пойти кровь из носа. Иногда евстахиевы трубы, которые соединяют ухо и носоглотку, тоже могут засориться бактериями, так скажем. И даже может лопнуть барабанная перепонка. И вообще бывали еще более серьезные случаи. Не хочу даже о них рассказывать. Поэтому самое главное – это никогда не чихать вот так,
как я Да. сейчас изобразил. Поэтому давай пожелаем всем здоровья Да, нашим и телезрителям. чтобы очень редко чихали, потому что чихание, ну, это не так смешно на самом деле. А вот ты попалась, Николь. На самом деле чихать очень полезно. Ну да, полезно, но это иногда при болезни бывает. При болезни, конечно, как ответная реакция, да? Да. Но если человек чихает много, то он избавляется. Знаешь, животное, которое очень много чихает? Ну, Это животное прочищает свои все... да, сейчас я вспомню. Давай. Самое чихающее животное. А На пока ты будешь... «и», по-моему. На «и». Кто на «и» животное? А вторая буква? Мы с тобой поиграем в поле чудес. Игуана. Игуана. Давай чихнем правильно. Вот тебе платочек. На счет 3. Пожелаем всем быть здоровы и чихаем. 1, 2, 3. Апчхи! Дай 5.